Иван. Товарищ чемпион, автограф не дадите? Привет. Я же говорил, что я везучий. Правда, везучий. А ты везучий? Ну да, конечно, везучий. И с тобой никогда ничего не случится? Никогда. Честно? Да чтоб мне сдохнуть, если я соврал. Да ну себе. Над землей летели лебеди солнечным днем. О чем думаешь? Ты что, влюбился? Да нет. И радостно в небе вдвоем. Как? Как жениться? Какой жениться? Ей же 16 лет. Вдруг по птицам кто-то выстрелил, и вырвался крик, что стал... Бежи! Бежи! Ну! Отзовись скорее! Ну! Без любви твоей... Иван! Небо все... Доживай! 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 Алло, Наташка? Наташка! Наташка, это я! Ты знаешь? Конечно, знаю. Весь мир знает. Господин Иван, в обычной жизни вам бывало бороться? На улице, в парк, где-нибудь, грация? Да, конечно. Постоянно. Особенно с медведями. С медведь? Я правильно поняла? Да, да. Просто медведей в России больше, чем людей. Особенно в Сибири. А правда, что в Советском Союзе нет туалетной бумаги? У нас ее столько, что жоп не хватит, дорогой. У меня вопрос. Иван. Почему вы, спортсмены, не возмущаетесь тем, что в СССР миллион политических узников? Ну, я как-то этот миллион ни разу в жизни не встречал. Наташка! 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 Наташка, это я! Что мое крыло? Слушай, дядю Мито, тебе придется так, как слушал в самом начале. Согласен? Начнем по новому. Не согласен. Будь здоров. В небе голубом, как прежде, нам не быть вдвоем. И будь непоправимою. Это беда, что с подругой не встретится он никогда. Медведь вновь поднялся к облаку, песню прервал. И сложив бесстрашно крылья, на землю упал. Давай суди, слушай!
все. Все, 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 дорогой. Все, Ваня. Второе золото наше. Ваня, дорогой, наше. Непоправимою это беда, что с подругой не встретится он никогда. Наташка, мне... Мне так много надо тебе сказать. Иван! Иван! Любовь-то какая, а, Наташка? Прям как у нас с тобой.